я думаю, стоит начинать. И я рада вам презентовать основателей компании «Дождь», наших лидеров Кирилла Ярославовича и Николая Николаевича. Вам слово. Я, наш дружный коллектив, попрошу не нам с Кириллом Ярославовичем подарить аплодисменты, а тем людям, благодаря которым мы здесь собрались. Это наши партнеры, коллеги, фермера. Ребята, поаплодируйте, пожалуйста. Еще раз добрый день. Меня зовут Михеенко Николай Николаевич, Нестер Кирилл Ярославович, мой партнер. Хочу поприветствовать вас сегодня на нашем дне поля и поблагодарить. Поблагодарить за то, что вы есть у нас. Благодаря вам получилось создать такой дружный коллектив, который называется, как многие делают нам комплимент, классным названием «Дождь». Сегодня прекрасное мероприятие. Я хочу поблагодарить каждого из вас, что вы пришли, что вы уделили внимание себе. Сегодня вы получите много полезной информации. Наш дружный коллектив старается для того, чтобы у каждого из вас вовремя всегда находился качественный посевной материал, средства защиты растения, удобрения, чтобы вы вовремя получали этот продукт к себе на поле, к себе в хозяйство. И еще раз скажу, что все, что вы здесь видите, весь наш дружный коллектив, а это 45 человек, это все благодаря вам. Еще раз вам низкий поклон и спасибо. Такие мероприятия организовываются благодаря вам и для вас в первую очередь. Также хотел бы поблагодарить наших партнеров, компанию Лидеа, Евралис, компанию Хемича Гютер, компанию Нертус, Тодорова Михаила за предоставленную возможность высеять здесь демо-участок и весь наш дружный коллектив. Сегодня у нас будет представлено 17 гибридов компании Лидеа подсолнечника, 13 гибридов компании Нертус. Спасибо большое. Ну, собственно, будем начинать. Я предлагаю всем набрать прохладительных напитков, и мы, собственно, приступим к презентации гибридов компании Лидеа, известная более, да, как Евралис раньше. И далее, после презентации от компании Лидеа, мы поедем с вами на поле компании Нертус. Немножечко попозже подробно расскажу, что как. Пока предлагаю охладиться немножко, ну и будем начинать. Предоставили нам поле. Ну и, собственно, как у нас будет проходить розыгрыш? Все максимально просто. С вашей легкой руки выбирайте любую анкету, и человек, чья это анкета, получит первый подарок. Да. Автомобиль, как говорил я. А? Ну, ваш. Это номер 55. Мартыновский Петр Иванович. Прошу прощения, если неправильно. Скажите пару слов. Спасибо большое. Обязательно будем пользоваться этими химикатами, потому что если уже проверенное, то, как говорится, когда люди проверили, уже спокойнее пробовать. Мы вас поздравляем! Спасибо вообще за вашу фирму. Так очень приятно с вами работать. По звонку, любой вопрос, любой каприз наш, все делается. Друзья, коллеги и партнеры, спасибо вам огромное, спасибо, что вы есть, спасибо, что вы нас мотивируете каждый день становиться все лучше, спасибо, что не даете нам спокойствия ни в будни, ни в выходные, ни днем, ни ночью. От этих звонков только приятная усталость, особенно у наших менеджеров. Посмотрите на их улыбки,
хоть они и бывают, особенно в весенний период, немножко напряжены, но когда смотришь на вот такие мероприятия, когда мы вместе с вами собираемся, видим ваши глаза, видим ваши улыбки, это дорогого стоит. Спасибо вам огромное.